Целая, целой колонии из России, и войны по сути дела как бы нет. Поэтому мы говорим о том, что военное положение нужно, во-первых, для того, чтобы мы специфицировали управление военными войсками, в том армии. В второй момент, военное положение у нас, можно, в вопросы социального, потому что на статус беженца мы не можем быть своем И второй, момент, обратите внимание, на с уважением относится к крымчанам, они сегодня получают ежедневно обязательство в Крыму. Мальчане, которые здесь тысячи, дачане, которые здесь тысячи, просто выживают, и сможет это произвести. Но самое главное, мы требуем, чтобы на освобожденных территориях Сердечко к ответственности всех поступников терроризма, на сепаратизма, начиная от местных советов, заканчивая Верховной Радой, которые там сидят и требуют все моменты все заключении. И второй момент даст возможность запустить